Россияне, я россиянка, я прошу прекратить войну. Вы посмотрите на землю, вы отведите беду. Ведь земля опять пылает, ведь земля опять горит. Ведь земля уже ведь стонет, и уже она кричит. Я кричу, кричат все мамы, сколько будем убивать, сколько хоронить мы будем, сколько землю будем рвать. Почему же вы сидите, почему же вы молчите, подпеваете ему, безголовому царю? Ведь мы братья все и сестры, есть везде у нас родня. Почему же, братья наши, вы не скинете царя? А припомни ты, Россия, 41-й год войны, как отцы наши и деды за отчизну все пошли и не думали, кто русский, кто грузин, а кто узбек. Сколько было украинцев? Был тогда 20-й век. Вспомни, русские, как сражались все народы, одна семья, как украинец и русский выползали из огня. Почему же мы забыли? Почему теперь враги? Воевать вам захотелось, поиграть в боевики? И когда же, наконец, вы поймете, что не правы. Царь у вас сидит на троне, и ужасны его нравы. Вы все служите ему, как те шавки у двери. Вам хозяин только гавкнет, вы же сразу у ноги. Дорогой тиран на троне, выглянь из окна Кремля, наведи в стране порядок, люди выбрали тебя. Посмотри на всю Россию, посмотри на города, побывай в своих деревнях, что загробил навсегда. Грамотный ты, дядя Путин, газ качаешь, нефть берешь, а земля, она живая. А захочет, не возьмешь. Наведи в стране порядок, ты людей озолоти. А то сам живешь прекрасно, и придворные твои. А народ твой давно стонет, хоть ты праздник им даешь. И единством ты России их уже ты не возьмешь. Так что скоро твой конец, приготовься, будет крест. Твой подымется народ, и придет тебе писец. Грубо я сказала, да, заслужил ты все сполна. Жизнь твоя сейчас прекрасна, а потом будет ужасно. Ты послушайся меня и бежи скорей из Кремля, а то вынесут тебя, растерзают, как царя. Ты пример возьми у нас. Яник тоже был. Время Янику пришло, избежал наш царь к тебе, гостя встретил ты, как все, а теперь своим дружком убегайте прочь с горшком, ведь не будет унитазов золотых уже у вас, и не будет больше трона, а народ будет за нас, и опять мы будем братья, и опять будем дружить, и приедем снова в гости, будем в мире с вами жить, так давайте все мы, братья, скинем вашего царя, чтобы вместе с Украиной и Россия зацвела».